у меня маленький, не покажу вам его. Mm? Не покажу вам самого. маленький. <свист> Петр Первый родился в восемьдесят пятом году. Он славился большими членами, маленькими яйцами. Вот. Он делал себе ботинки, но он катал а, мне. Боти. То есть он был высокий, то есть такая нога. Такой вот. Это был символ яиц. И, да, яйцо. Трибан, но он как он. То бишь на как он на маму, Ну, на папу, то есть. Через три года правильно, что реппан, потому что папа отрезался приписком с клубцами. Все, чтобы он сильно любит Россию. Что Потом он победил доктор Клейн. И он, блин, пиво убивал. Вот мой учебник, да? Мой учебник помогло. Это ручка. просто ручка, но... Ручка на чем? Она шариковая. Почему шариковая? она пишет шариком? Пишет, он ходит слишком. Можно... Удивительно, я хуй написать. Хуй и так вот. Да, Я. Еще раз можно крыть. И потом типа того. И Петр Михайлович, он... Петр Михайлович. Мне насрать. Он дебил был. В свободное время все бухали, трахали, вяз. Не смешно? Не блин, ну, вот он все. Да. И сумки быстрее не на наклоне, знаешь почему? Почему? Потому что я обосрался, обратно там не засунет. И, блин, да. когда этот человек влюбляется, они... Чего? делать? Как вообще друг друга никак не просто <laughs> <Друга> на голову. Они <laughs> проявляют друг другу симпатию. Потом говно этот залипает в небольшой комнату, получается дети то есть личинки там какие-то какашки поменяются из-за слияния хромосом и лингус, то есть хромолингус, ну, с короче, из Личинка, короче, лиса такая, что же это за рот так что все в мире и жопа. Жопа выходит и туда входит. Воздух. Вообще, чисто физически, что Здравствуйте, я молекулы очень маленькие, все диффузируется, и каждый человек потому что диффузия происходит, и на этом человеке приходит по при одной молекуле или нейтрону протяжа. Поскольку все пукают, то каждый день берет другого человека. Да. Все люди это сперма, то, что ты сперма на сперму. С помощью не получился человек. Да. И блять, хватит делать. Все, лекция закончилась. Я научил всему, чему мог. Вот. Ты вот так вот делать? Так. Я изобрел не знал. Все, Успокойся.